Здравствуйте, господа и дамы. Меня зовут Дмитрий, наша авторазборка Subaru. Как и обещали, то есть мы будем записывать ролики с приездом автомобилей и еще какие-либо по поводу тонкостей, нюансов автомобиля Subaru. О чем стучит распил? Наверное, будет называться это все-таки так. Потому что, покупая двигатель на авторазборке, вы можете купить абсолютно кота в мешке. То есть их никто не проверяет в России. Вам могут абсолютно наговорить чего угодно. То есть рассказывают, что там пробеги там 50 тысяч, 40 тысяч. Но, как правило, все авторазборки покупают автомобили на скрабе. Скраб — это такой утилизационный центр в Японии, то есть куда привозят автомобили уже не в состоянии пройти техосмотр, либо после какого-то там тотального ДТП, когда автомобиль не подлежит восстановлению, либо не имеет никакого смысла его восстанавливать. Но, как правило, там пробеги всегда на моторах 200+, там 300+, то есть, то есть бессмысленный по сути мотор. Покупая двигатель с распила, двигатель всегда проверяется уже здесь, в России, и, как правило, всегда записывается видео работы самого мотора. Но даже с распилами тоже бывают какие-то нюансы и тонкости. То есть у нас пришел автовоз, у нас пришли два Форестера в кузове SG5, в комплектациях CrossSport, один рестайлинг турбомеханика, второй дорестайлинг турбоавтомат. Вот. Так что получается по итогу мы поимели? То есть у нас приехал вот такой вот Форестер с пробегом 120 тысяч, и он стучит. Все, то есть двигатель, по сути, он начинает стучать, но такой двигатель продавать маленько бессмысленно. То есть даже на каких-то начинаниях стука можно на нем ездить абсолютно без каких-либо проблем. У нас уже были видео, не у нас, у дядюшки Бороды было видео по поводу стучащего Subaru, который принадлежит моей супруге. Вот он стоит, и он стучит уже больше 3 лет. То есть стучал, стучит, продолжает стучать, при этом едет, и абсолютно без разницы. Давайте запустим этот мотор, то есть вы сами все услышите. Мотор запускать будем на холодную, то есть машину сегодня никто не заводил. Так вот, смотрите, получается, то есть завелся, начинает простукивать. И начинаем делать вот так. Данный двигатель является уже стучащим. Поэтому продавать его в сборе смысла не имеет никакого. То есть такой мотор пойдет на какое-то донорство. И на вопрос, как обычно, откуда у всех появляется навесное, потому что все авторазборки, в принципе, всегда заинтересованы продавать двигателя в сборе. Отсюда и появляется навесное у разборок, что моторы какие-то неисправные. Давайте посмотрим его по салону. То есть это рестайлинговый CrossSport на черной оптике, на черных фонарях. К сожалению, правда, мы их сняли уже. У них очень интересный салон. В каком плане? То есть у них стоят такие своеобразные полуковши с хорошей выраженной яркой боковой поддержкой. Они электро, еще и с подогревом. Чисто черные, и она, получается, идет не велюр, а это алькантара. То есть прям крайне шикарные на ощупь. CrossSport в рестайлинге всегда комплектовался такими вот дисками. Красивые, интересные, в меру тяжелые, в меру легкие. Резина на них всегда ставится в Японии 215, 55, 17 летняя. Кстати, хорошая резина, прям с хорошим остатком. Данная резина у нас что? Pirelli. Поворотники в зеркалах, лобовое с обогревом. Зеркала, кстати, тоже с обогревом идут в Японии. Подвеска полный алюминий, все рычаги в круг, то есть у них идут алюминиевые. Данная комплектация CrossSport является без ручного корректора фар, она идет с автоматическим корректором фар. И вот как, допустим, любят, не то чтобы даже любят, западные Форестеры, то бишь европейские, да, они имеют тоже автоматический корректор фар, так называемые лапки, которые ломаются на рычагах. И здесь алюминиевые рычаги под автоматический корректор фар установлены.
Что у них еще такого есть? Кстати, да, по поводу интересности покупки запчастей, интереса покупки запчастей с распила. То есть машина приезжает, и машина проверяется вся досконально. Рабочие ли у нее стеклоподъемники, рабочая ли у нее печка, рабочий ли кондиционер. Кстати, данный автомобиль еще имеет панорамную крышу. Давайте посмотрим. Всегда все работает, всегда все проверяется. Люк открывается, закрывается, все поворотники, все лампочки, ксенон, то есть все полностью, всегда все проверяется. То есть дальний, ближний, все досконально. В общем, что вам еще такого сказать? С распила можно приобрести еще такой момент, как безопасность. То есть обычные разборки в контейнере практически никогда не везут, потому что за это большие штрафы, именно первопатроны. С распила это можно приобрести без каких-либо проблем. Но есть организации, которые пилят машины в Японии. В таком случае у них снимают полностью безопасность, то есть оставляют только саму наволочку, так скажем, от подушки. Первопатроны снимают, сливают полностью все жижи, какие есть в автомобиле, масло, антифриз, тормозуха и прочее, и вытаскивают аккумулятор. Наши же машины пилятся на корабле, то есть и у нас всегда получается, что безопасность остается в автомобиле, так же, как и масла и аккумуляторы. У белого Форестера у него пробег 91 тысяча километров. Там, к счастью, мотор работает идеально. Что про него еще такого сказать? То есть там тоже алюминиевая подвеска, там стоит автомат ТВ, там стоят просто шикарные бампера Кросспорт. Ну, к сожалению, люка большого нет. Салон там темно-серый, Кросспортовый, тоже с боковой поддержкой. Удобный, очень удобный. То есть в этом плане Кросспорты прям молодцы, то есть они отличаются по салону кардинально от простых там комплектаций XC либо X. По всем интересующим вас вопросам вы можете перейти по ссылке в описании в нашу группу ВКонтакте, где на каждый автомобиль у нас всегда есть более подробная опись о том, какой на нем установлен двигатель, какая на нем стоит коробка, какой у него код цвета, ну а также, то есть, какие-то, если есть на нем плюшки, так скажем, няшки, какие-то распорки бывают. Допустим, вот у этого Форестера, да, вот у него стоит черная оптика, также у него стоят черные фонари. То есть это тоже такая своеобразная редкость и, так скажем, эксклюзивность. В общем, смотрите наши видео, подписывайтесь на наш канал. Пока, до свидания.